Всем привет! Ну что, будем говорить про кашель, про то, что хорошо бы знать всем родителям, да. Сейчас прям сезонный вопрос очень актуален, поэтому подсобираем немножко народ и будем с вами разговаривать на тему кашля у детей, да. Сегодня такая очень важная тема, хочется разбираться в ней, хочется понимать какие-то базовые вещи. Всем добрый вечер. Поэтому мы с вами это сделаем, хорошо? Так, надеюсь, что все получится, что я успею это сделать. Всех рада видеть. Добрый вечер. Папа там пока сидит со всеми. Мы тут с вами немножко разберемся, я надеюсь. Успеем все. Всем привет. Чуть-чуть опоздала, но так вот получилось. Добрый вечер. Ага. Так, ну что, будем с вами начинать. Поговорим про кашель. Я не знаю, получилось ли системно. Возможно, где-то будет какими-то кусочками тема затронута. Возможно, не супер логично одно из другого будет вытекать. Но нам с вами надо разобрать все-таки главное, да, саму суть проблемы. Так, ну что, надеюсь, у меня все пойдет по плану. Так, ребята, будем начинать, хорошо? Давайте с вами поговорим вообще, что такое кашель. Что такое кашель? Все хотят вылечить сиюминутно, прям прекратить кашель. Да? В аптеке часто говорят, дайте что-нибудь от кашля. Так ли кашель на самом деле страшен? Знаешь, что страшно для родителей? Слышать, как кашляет твой ребенок, очень страшно. Еще страшнее, если этот кашель такой, как при коклюше, например, коклюш, да, то есть очень страшный, с репризами, это прям щемит сердце, хочется очень часто за маленьких детей откашляться родителям, да, но все-таки кашель мы с вами воспринимаем как симптом, да, симптом заболевания, то есть проявление, как защитный рефлекс. Поэтому, по сути, кашель нам не враг. Кашель наш друг, да, если бы кашля не было, вот те, к сожалению, да, те детки или там взрослые, которые страдают такими заболеваниями, да, знаете, там есть спинально-мышечная атрофия, есть разные виды, да, или какие-то серьезные, например, полостные операции взрослые переживают, они не могут кашлять, и им попадают сразу в группу риска, да, по развитию осложнений, потому что если мы не можем откашляться, если слабый у нас кашлевой толчок, то это может приводить к серьезным проблемам. Вот, поэтому мы к нему относимся хорошо. И не стараемся кашель сиюминутно победить. Наша задача с вами какая? Облегчить состояние ребенка, да, чтобы он себя чувствовал комфортно, максимально, насколько это сейчас возможно. И у нас с вами на сегодня не так-то много инструментов, но мы должны с вами уметь и знать, что можно делать при кашле. Поэтому я думаю, что вы поняли настроение наше, да, с каким мы должны с вами относиться к кашлю. Поехали дальше. Какие виды кашля бывают, да, некоторые причины, скажем так. Разберем просто, это не все, конечно же, это только небольшой списочек. Смотрите, первая, самая частая все-таки причина – это ОРВИ. Причем вирусы разных вариантов. Сейчас это ковидная инфекция, это парагрипп, это респираторно-синусоциальный вирус, аденовирус и так далее, грипп, и поехали, да. Их очень-очень много. Патогенетического лечения кашля, точнее ОРВИ, не так, кашля, да, при ОРВИ в принципе нет, как правило, да. И мы с вами будем считать, мы с вами знаем, что ОРВИ в основном в 98 случаев, да, процентов случаев вызывается вирусной инфекцией. Вирусные инфекции, да, то есть препараты противовирусные, нерабочие, не работают. Те, которые применяются при ОРВИ. Одно дело ацикловир, который имеет свою доказательную базу и работает при, например, ветряной оспе или при другом типе вирусной инфекции, герпесной, то ОРВИ – это у нас история, когда нет патогенетического лечения, как правило. Да, вот, например, малыши на ГВ получают патогенетическое лечение, по сути, они получают мамины антитела, в том числе от коронавируса, при ОРВИ, поэтому лишать их грудного молока нежелательно, да. Дальше, аллергическая реакция. Зря я ее написала на втором месте, это не так часто случается все-таки. И кашель на фоне аллергической реакции, как правило, протекает без повышения температуры, без каких-то насморков, озноба и так далее. То есть это вообще просто длительный кашель, который возникает на какой-то триггер, на какой-то раздражитель и сопровождается, например, слезотечением там, или еще какими-то симптомами, не
вирусной природы. То есть если вы видите, что ребенок заболел, у него кашель, то, скорее всего, у него не аллергический кашель. Это к вопросу об антигистаминах, мы о них еще поговорим. Инородное тело. К сожалению, у детей это частая история. Здесь такая же история, да, то есть очень важно собрать подробный анамнез, узнать, что малыш, чем играл, где бы он был, он мог что-то вдохнуть, да. Частая история, особенно мелкие предметы, батарейки, что угодно сейчас, да, там были случаи, я знаю, там кусочки подгузников дети отгрызали, игрались, там откусывали, как-то оттягивали, вдыхали, очень серьезная ситуация, да, что еще, все мелкие предметы, игрушки, монетки, бусинки, дети часто бусинки засовывают и в нос, и в ухо. Мы с вами очень осторожны насчет инородных тел у детей. У взрослых это намного реже история, а вот у детей это прям очень в топе, да. Дальше, постназальный затек, немножко здесь описка, но я думаю, вы мне простите. Постназальный затек. Что это такое? Очень часто родители говорят, что ребенок начинает кашлять во время сна. Да? То есть ребенок ложится горизонтально, и из носа по задней стенке глотки стекает густая слизь. И особенно маленькие дети не могут, вот хочется прям за них это сделать, вот там клокочет где-то вдалеке, и ты почистить носик не можешь, никаким путем помочь не можешь, и оно вот там далеко и мешает ребенку, да? И, как правило, это именно во сне. Далее рефлюкс. Что такое рефлюкс? Это заброс кислого содержимого, да, из желудка по пищеводу вот здесь, да, в носоглотку. Прям, кстати, очень часто детям на утро першит горло. Я думаю, взрослые многие знают, что такое изжога, да, вот это что-то по ощущениям, вот это оно и есть, да, когда у нас есть рефлюкс. Это уже гастропроблемы, и с ними занимается педиатр либо гастроэнтеролог, это тоже одна из причин. Дальше, гельминтозы. Некоторые виды гельминтов должны попасть в ротовую полость, потом вернуться, проглотиться обратно и далее развиваться. Вот, и в период, когда они проходят вот эту стадию, у ребенка бывает ночной кашель. Это не так часто, но бывает. Психогенный кашель, мы с вами сегодня еще поговорим, что это такое. Я успела еще там чуть-чуть совсем поработав, я успела захватить такой кашель. У меня был такой пациент. Вот, небольшой малыш с очень тревожным папой. Вот, ну, поговорим еще об этом. Патологии сердечно-сосудистой системы, да, опухоли средостения, это опухоли щитовидной железы, тимус и так далее. В общем, это такая большая уже другая группа, но это все такие причины. Не все, но самые такие популярные, скажем так. Поехали дальше. Что еще мы с вами хотим обсудить? Причины с вами разобрали. Теперь давайте поговорим про виды, да? Виды кашля. Есть острый кашель и хронический. И вот посмотрите на сроки. Острый кашель 2-4 недели. Это долго. Родители же хотят что? Чтобы он скорее прекратился. Но кашель может быть действительно очень долго. Хронический считается более 4-8 недель, да? Но тоже не такая уж частая история. Бывает так, что ребенок как будто бы поправился или одно ОРВИ перетекло в другое. Бывает так, да? Поправился, один день пошел в сад, заболел снова и снова. Это не хронический же кашель, это новый эпизод. Но иногда отличить очень тяжело, да? Далее, виды. Давайте немножко поговорим с вами про виды кашля. Мы с вами разбираем, это не медицинская лекция, это лекция для родителей, да, беседа с вами, дорогими моими родителями. То, что мы с вами должны знать, какие-то базовые вещи. Еще очень классные вещи про ингаляцию сегодня обсудим, про просто большая проблема. Есть с ингаляциями, с неправильными их применениями. Рада всех видеть, нас много. Ну что, давайте дальше. Хорошо, видно, слышно? Дайте знать, чтобы я продолжала. Вы там есть? Кто смотрит? Кто включен? Дайте знать, плюсики или сердечки, я буду знать, что вы на связи. Значит, какие виды кашля есть, да? Есть, ага, все, поехали, всех вижу, все свои. Далее, самый простой, тоже спасибо. Классификация есть разная, врачей, да, она своя, мы с вами разберем. Спасибо большое, все хорошо. Есть сухой кашель, есть влажный кашель, есть лающий кашель, есть кашель с репризами. Такие основные виды кашля. Очень многие родители хотят скорее перевести сухой кашель во влажный, но на самом деле течение болезни ОРВИ само по себе переводит сухой кашель из сухого во влажный. Так часто бывает, что нужно несколько дней, чтобы кашель сам по себе перешел с сухого во влажный. Такое бывает. Лающий кашель
Это история про ларингиты или ложный круп. Тоже сегодня еще поговорим, даже послушаем, как этот кашель выглядит, если получится, я надеюсь. Кашель с репризами – это неприятный кашель. Все, вижу вашу связь, супер. Дальше разбираемся. С репризами это такой страшный на самом деле кашель, как и лающий. Вот эти два последних вида, они довольно неприятные. Когда у нас затруднен вдох, да, вы услышите, попытка вдохнуть очень такая громкая. Значит, думаю, чей плачет, мой или не мой? Не мой. Чей-то соседский малыш плачет. Да. Сегодня мой тоже может заплакать в соседней комнате. Ну что, давайте послушаем, попробуем. Я надеюсь, получится у нас с вами послушать, как это выглядит, как это слышится. Понятно, что это не диагностика. Важно, чтобы сразу еще вначале не сказала, что кашель всегда повод показать ребенка врачу, еще и несколько раз в динамике. Очень важно. Давайте послушаем. Вот это будет лающий. Лающий кашель, да? Слышно, правда? Вернемся. Смотрите, лающий кашель – это у нас ларингит. Часто это вирусы парагриппа, да, повреждающие, приводящие к отеку голосовых связок, и лающий кашель обычно сопровождается еще изменениями голоса. То есть осипает голос даже у самых маленьких. Причем это может быть там чуть ли не 6 месяцев малыши начинают болеть. Такое бывает, ларингиты. Есть у кого-то прям слабое место. Вот часто есть дети, которые у кого-то отиты, у кого-то тонзиллиты с определенного возраста, у кого-то ларингиты. Да, вот такая предрасположенность. Очень легко отекают голосовые связки. И вот бывает такая история. Из-за вируса, да, в основном. С репризами кашель другой. Вот вы послушаете. Теперь, да, если тот был лающий, то этот кашель будет с проблемой вдоха. Давайте послушаем. Слышно, да? Угу. Видите, сколько трудно. Это все попытка. Хорошо. Так, да? Значит, вы поняли, как это выглядит, как это слышно было. Неприятно, правда? Мало приятного. И хочется скорее помочь. И я понимаю, почему. Да? Потому что страшно. Действительно, это очень страшно. Зайдем. Давайте дальше разбираться. Про постназальный затек мы с вами, в принципе, поговорили. Постназальный, правильно, да? Тут немножко не так написано. Как помогать, да? При постназальном затеке наша задача промывать слизистую носа, да? То есть мы стараемся закапывать маленьким совсем это физраствор. Деткам постарше это уже может быть гипертонический раствор, который соленая водичка, которая будет убирать отечность, и таким образом ребенку будет легче дышать. Все-таки это будет смывать задние стенки глотки, вот эти густые, да, густое содержимое, и все-таки ребенок будет это проглатывать, и в конечном итоге все должно быть хорошо. Можно еще ребенка приподнимать, носить более вертикально, да, чаще, дольше. Обязательно увлажнять воздух. Очень важно хорошо увлажнять воздух. Это однозначно улучшит состояние ребенка. 40-60% влажность в комнате, 18-21 температура. Сами знаете, если воздух сухой, то все это будет пересыхать. Слизь будет еще гуще, да, мы бы этого не хотели достигать. Дальше, лающий кашель, изменение голоса. Мы с вами разобрали, да, что это ларингит, еще называют это ложный круп. Тактику мы, наверное, попозже поговорим о ней. Или в двух словах сейчас. Обязательно осмотр врача, обязательно диагностика всегда, да, лающий кашель. Есть еще состояния, при которых надо тот же эпиглотит, да, например, нужно определить разницу все-таки, что это у нас ларингит, ларинготрахеит, да, где у нас локализация проблемы, и определиться с тактикой. Тактика на сегодня, да, способ лечения лающего кашля, способ облегчения состояния, помощи ребенку, это ингаляционные глюкокортикостероиды. Это препараты пульмовент, да, торговое название, или будесонид, да, это гормон ингаляционный. Он снимает отек с голосовых связок и помогает ребенку хорошо дышать, свободно. Мы боимся
ларингостеноза, боимся ларингоспазма, да, когда голосовые связки у нас могут сомкнуться. По этой же причине мы с вами боимся спреев, да, которые могут привести к ларингоспазму и ларингостенозу. Поэтому состояние, у меня были такие детки, я очень хорошо, четко помню, насколько, волнительно, переживательно с ними, да. И если не ингаляции, то это способ, до, например, приезда скорой или до приезда врача, да, что мы можем делать? Мы можем напускать теплую ванну, закрывать, да, пар, вот этот влажный, очень влажный воздух, теплый, он может облегчать состояние, облегчать дыхание ребенка, либо можно просто открыть, одеть ребенка и вынести либо на балкон, либо даже на улицу, тоже подышать воздухом свежим. Сразу это может облегчить состояние, да. Дальше. Кашель с репризами, да, шумный вдох, мы с вами слышали, вот примерно те вирусы, которые часто вызывают бактерии, да, коклюш, парагрипп, аденовирус, грипп, да, вот эти болезни, тоже нередкая история у детей. Тоже лечение определяет доктор после осмотра и смотрит, почему так произошло. Неприятная история. Помним про опасность коклюша для детей первого года жизни. Серьезная ситуация, когда может даже привести к смерти, да, к сожалению, так. Обструктивный бронхит, обструктивный компонент, да, может быть. Что это значит? Есть сужение бронхов, да, есть обструкция, сужение, и врач обычно слышит такой своеобразный свист, да, свистящие хрипы. То есть бронхи становятся узкими трубочками, по которым воздух проходит, затрудняет свое прохождение, да, и какое лечение, облегчение состояния может быть именно с помощью препарата по типу берадуала, бронхолитика. Сейчас считается, что можно применять и пульмовент, да, будисонид, или пульмовент, или берадуал, да, может быть и то, и другое, но понятно, что берадуал, он у нас конкретно действует на бронхи, является бронхолитиком и расширяет. Это прям в точку, в яблочко. Как мы будем, кстати, доставлять эти препараты? Напишите, поставьте плюсики, минусики. Те плюсики ставьте, пожалуйста, у кого есть небулайзер, ингалятор, да, и поставьте, пожалуйста, минусики, у кого нет. Интересно, для статистики у меня пока, слава богу, нет. Слава богу, в каком смысле, что не пригодился, но у близких, у своих, у всех, у многих очень мам, я знаю, есть. И знаю, что вы многие пишете, спрашиваете, какой купить, какой лучше. Есть, видите, у всех есть. Вот так. Ну, если что, знаю, где взять. Хорошо. И по ходу напишите, с чем вы делали ингаляции. Вот интересно, просто название. Много довольно, да, у многих есть небулайзеры. Мы с вами знаем, что деткам, маленьким небулайзеры, какие мы можем использовать? Мы можем использовать с вами. Есть 3 вида небулайзера. 2 Оля пишет, есть небулайзеры. Есть ультразвуковой небулайзер. Есть компрессорный и есть мэш небулайзер. Так? К сожалению, берадуал, физраствор. Амброкексал, физраствор. Вот, сейчас с вами поговорим об этом. Физраствор для ингаляций. Ну, сегодня тогда будет для вас супер-мега полезный. Даю вам максимально свежую информацию. Академия педиатров в рекомендациях, на рекомендациях Союза педиатров России тоже это все есть. Мы сейчас до этого дойдем тогда. Так. Значит, про ингаляции я вас услышала. Спасибо, что написали. Мы сейчас до этого дойдем. Значит, про ингаляции немножечко отложим на потом. Это хорошая штука. Вы поняли, что это имеет место быть при кашле. Но определим, когда именно и с какими препаратами можно, и какие есть вообще ошибки при использовании ингалятора и проделывании ингаляций. Что может облегчить кашель? Да? Самое простое – это увлажнение воздуха. Просто влажный воздух дома. Первое, очень важный момент. Второе, вы поняли, что увлажнение воздуха при всех. При температуре повышенной, да, при кашле, да, при насморке, да, при боли в горле тоже может быть. Обильное питье. Никуда без питья. Чтобы не болело, где бы не болело, питье обязательно. Дальше интересный момент. Сладкий вкус. Никто точно не знает механизма, но предполагается, что выработка опиоидов возможно, либо отвлекающим таким маневром, да, обладает, либо действительно
срабатывает как-то патогенетически, но вот именно сладкий вкус, мед, да, есть такая рекомендация. Тоже могу, если кому-то надо поискать, можно это тоже найти в плане источников. Если я не ошибаюсь, по-моему, Американская академия педиатров тоже рекомендует 1 чайную ложку или пол чайной ложки деткам старше обычно года, а лучше 2, да, потому что мы боимся, что дикий мед это риски кластридиальной инфекции. Рассасывать, да, перед сном, например, за полчаса до сна, и это будет облегчать кашель. Вот он вам и мед, да, казалось бы. Также предполагается, что и сладкие сиропы, вот эта сладость их, да, которая часто в выработке опиоидов, да, возможно, она тоже и отвлекает. Работает, да, предположительно. Но сразу скажу, сейчас мы еще дойдем, нет, не сразу скажу. Написала, так, сейчас я найду, может, я его исправила. Оптимальное положение еще, конечно, удобное положение для ребенка. Наверное, я его не написала. Сейчас. Нет, не исправила. Ну, значит, будем смеяться вместе. Противоречиво на сегодня применение противотанковых, противокашлевых и отхаркивающих препаратов. Представьте, какое огромное количество сиропов назначается и продается сегодня. То есть мы не знаем до конца, работает или нет. Есть даже некоторые исследования, которые говорят, что эти препараты даже удлиняют течение ОРВИ и кашля, особенно симптомы, на 2-3 дня. То есть кашель вместо того, чтобы закончиться раньше, из-за того, что мы пытаемся разжижать, да, максимально мокроту, мы заболачиваем легкие. Мы делаем нашу дыхательную систему еще более погрузшей в этой жидкости, да, мы вместо того, чтобы помочь ей выйти, мы еще туда ее добавляем, потому что любое разжижающее мокроту, да, начинает увеличивать объем мокроты, и особенно маленьким детям. У нас, кстати, все эти сиропы, по сути, противопоказаны в инструкциях, все везде противопоказания 3 года, да, а в мире по некоторым данным и старше, то есть там от 6 и старше лет использование возможно, но никаких таких крутых, классных исследований, которые сказали, о, да, классные сиропы, работают, супер, нету. Пока это открытый вопрос, да. Вы поняли, противокашлевых и отхаркивающих препаратов, противотанковых. Т9. Т9. Да? Так, дальше. Что еще? Про ингаляцию сейчас с вами подробненько поговорим. Сходит тепло на грудь. Работает. Отвлекающий маневр. Отвлекающий. Мы сейчас еще дойдем до этих моментов. Про ингаляцию. Смотрите, по сути, ингаляторы нужны кому? Тем, у кого часто болеющие детки. Те, кто склонен к обструкции, либо к ларингитам, да, ларингическому кашлю. Ларингостеноз, будем надеяться, что этого не случится. К обструкции или ларингиту. Нет пользы, красным написано, от ингаляции физраствором. Когда это можно? Это можно только если есть обезвоживание и ребенок не пьет. Ну вот тогда возможно подышать прям как способ доставки жидкости, да. Но на сегодня нету пользы. Ну, смотрите, я уверена, что есть та мама, которая не делает сухой теплый компресс из картошки, и у нее через 2 дня ребенок тоже огурчик. Но такое тоже может быть. Мы до этого дойдем. К сожалению, не исключены в этом случае и ожоги. Кто видел следы от горчичников, кто видел следы от банок, да, от всего остального, кто видел ожоги, да, после того, как подышал над картошкой ребенок, верхних дыхательных путей и лица. Ну, это очень серьезная вещь, поэтому мы здесь это еще обсудим. Нет пользы от ингаляции физраствором. Не знаю, хотите верьте, хотите нет, можете сами изучать, читать, продолжать эту тему. Я для себя уже определила, нашла достоверные источники. Все, ингаляция с физраствором не приносит пользы. Но нет от этого пользы. Мало того, это опять заболачивание легких. Это опять способ, вместо того, чтобы помочь опять, да, нашим дыхательным путям дышать, мы начинаем их загружать жидкостью. Подумайте 100 раз, надо это или нет. Какие часто ошибки в использовании ингаляции, да? Как думаете, можно или нельзя при температуре повышенной? Очень частый вопрос. Потому что, в принципе, физиопроцедуры, да, вот это МЭШ, кстати, МЭШ, это тоже ультразвук, но вот эти небулайзеры, не обязательно этой фирмы, какой-то другой может быть, МЭШ-небулайзеры и компрессорные, они не разрушают лекарственные средства. Ультразвуковые разрушают лекарственные средства, поэтому деткам мы ультразвуковые ингаляторы не покупаем. Это важно.
Так, вижу, нет, да? Значит, вы поняли, что да, нет, нельзя. Вообще, на самом деле, можно. При температуре ингаляции можно. Вот. Можно после ингаляции гулять, купаться и все остальное. Ингаляции при температуре делать можно. Я тоже думала раньше, что нельзя, но на самом деле можно. Хорошо, дальше. То есть ингаляции не противопоказаны, как в отличие от других физиопроцедур. Да, например, ультразвук на грудь женщинам нельзя при лактостазе, если у нее температура, да, то есть нежелательно. Грачик говорил, что можно. Верно, совершенно верно, доктор вам говорил, да, то есть можно. Дальше, что еще? Жидкость не всегда можно, ингаляция же не горячая. Если есть необходимость, еще раз, есть у ребенка признаки обезвоживания, и он не пьет, тогда могут быть ингаляции физраствором. Но просто так рутинно подышать физрастворчиком, якобы полечить кашель, не надо, да, то есть, вы можете поступать, не вопрос. Если вдруг становится у ребенка высокая температура, можно. Да, конечно, если нам нужно помочь, ингаляцией загнать инфекцию внутрь. Мы не можем ингаляцией загнать инфекцию внутрь, но усугубить состояние мы с вами можем, если она не показано. Смотрите, ингаляция, что это такое? Ингаляция – это способ доставки лекарственного средства в место назначения. То есть, по сути, ингаляции делаются маленьким объемом, там 2-3 мл жидкости. Да, это совсем чуть-чуть, делается маленьким объемом. Вот видите, контейнер настолько маленький объем жидкости, куда добавляется лекарственное средство и может разбавляться физраствором, не вопрос, да, и доставляться в легкие или в бронхи, верхние дыхательные пути. Все, да, больше не надо. Поэтому только две ситуации есть. При обструкции, при ларингите. При обструкции мы используем с вами Беродуал, да, доктор выписывает, очень внимательно считаем дозировочку, всегда перепроверяем, всегда переспрашиваем доктора, если что-то не сошлось у вас, да, перепроверьте. Посмотрите дозировку, очень важно посчитать правильно, очень правильно из небулы вот этой, да, приготовить этот физраствор. Внимательно, не спеша, да, я знаю, что это паника и страшно, но все-таки. И ларингит, это у нас, да, пульмоавент, да, препараты, которые действуют, глюкокортикостероид, который действует тоже в верхние дыхательные пути. Если ребенку назначено и то, то сначала мы делаем пульмоавент, потом делаем Беродуал. Так, ну что? То есть сначала идет у нас будесонид. Так, будесонид тоже может быть препарат, да? Потом Беродуал. Нет, не так, соврала. Беродуал первый. Да, Беродуал первый, потом идет у нас, и так считается, может немножко повышаться эффективность, если два препарата вместе. То есть сначала будет Беродуал, потом уже идет, например, будесонид. Так, поехали дальше. Выбрать другой препарат. Выберем другой. Так, ну что, поехали дальше. Про ингаляции. Еще не все. Нельзя делать ингаляции с эфирными маслами, да, мы с вами должны знать, что это опасно. Что еще любят загрузить? Нам наоборот назначили Беродуал через... Правильно, Оля, правильно, это я неправильно сказала. Сначала идет Беродуал, потом будесонид. Все правильно. Правильно вам назначили, совершенно верно. Я неправильно оговорилась. Значит, сначала идет у нас Беродуал, тот, который на бронхи, потом будесонид. Я потому что думала раньше, что тоже наоборот. Нет, надо просто было изучить немножко глубже. Так, давайте дальше. Нельзя эфирные масла загружать в ингалятор. Еще нельзя минералку загружать в ингалятор. Кто загружал минералку? Признавайтесь. Признавайтесь, кто такое делал, да? Потому что, к сожалению, давайте вот это перейдем, да? Что делали еще? Давайте вот про ингаляцию. Нельзя просто с физраствором рутинно каждый раз, да, делать. Понятно, что вот редкий случай, да, боржоми форева читаю, да, бывает, но нельзя ни в коем случае. Эфирные масла вообще могут привести к серьезным, необратимым последствиям. Ни в коем случае мироместином тоже нельзя. К сожалению, тоже такое встречала, читала, слышала от людей, что делали, нельзя. Дышать над паром. Оставим немножко ингаляции. Дальше дышать над паром. Боржоми. Я вижу, боржоми хорошо внутрь, да, но не в дыхательные пути. Внутрь в смысле выпить.
Дышать над паром, ставить горчичники, банки, натирать жиром грудную клетку. Вы можете это все делать, но первое, это что? Это отвлечение, это называется отвлекающие процедуры. Это не лечебное мероприятие. Ребят, ну как бы там ни было, не будем себе врать, хорошо? Вижу, было с минералкой пишут, да? Не будем себе врать, да? Это отвлекающие процедуры. И отвлекают они прежде всего маму с папой. А родители лечат, да? И бабушка, когда слышит, что я этого не делаю, всего вот этого вот списка, она говорит, у тебя дети выживают, что ты их не лечишь. Вот, да. Ну да, значит, они выживают без банок, горчичников и всех экзекуций, которые прошла я в детстве. Кто прошел еще? Да, я думаю, вам знакома эта боль. Это реально отвлекает. Уже не до кашля совсем на самом деле, когда припекают на спине горчичники, потом вот такие вот следы, квадратики, да, от этих пакетиков или тряпочек, да, это совсем беда. Вот, поэтому хотите делайте себе. Ребеночку не советуем совсем, да, потому что могут быть последствия не очень приятные. Дальше. Давайте антигистаминные препараты. Я не знаю, опять же, да, хотите верьте, хотите нет, я не знаю, мне кажется, уже с каждого утюга известно, что при ОРВИ не доказали свою эффективность, никак не улучшает состояние антигистаминные препараты. То есть дать фенкорольчика или супрастинчика для того, чтобы убрать отек, для того, чтобы разжижить мокроту, для того, чтобы было легче дышать, но не работает это так, если нет аллергического компонента, если у нас нету прям истинной аллергической природы кашля. Картошка над паром. Но опасная ситуация, может быть ожог, поэтому мы с вами любую рекомендацию взвешиваем через какой-то фильтр наш, да, критический такой. Дальше, вы поняли про антигистамины, не буду останавливаться, просто, я не знаю, везде. Везде сейчас об этом написано, и мне кажется, это очень понятно и логично. Дальше давать ребенку сиропы до 3 лет от кашля. Тоже серьезная ситуация. Мало того, что в инструкции противопоказано, это логично. Ну и второй момент, вы поняли, что у детей маленьких особенно слабый кашлевой толчок, им очень трудно откашляться, и если мы еще начнем разжижать всеми возможными способами, и какой-то сироп все-таки сработает, и нам заболотит, все нехорошо. Ингаляции, кстати, можно делать. Ингаляцию можно делать с рождения, кстати, да. Ингаляцию физраствором назначают у нас каждый раз при кашле, как подышим родителям лечи, что я что-то делаю. Да, мы же лечимся, хотя эффекта так и не увидела. Совершенно верно, да. То есть вот он механизм. Вообще, знаете, может иногда так и надо. Я не исключаю момент, что я думаю, многие доктора знают, что это не работает. Как и с противовирусными. Но тем, кому очень хочется, тем и назначают. Тем, кто очень хочет что-то сделать. Ну, представьте, такой доктор пришел и говорит, короче, увлажняем воздух, проветриваем, гуляем, купаемся, пьем много жидкости. Ну и все. Что вы скажете такому доктору? Ку-ку, да? Ну, какой-то... Ну, что пришел вообще? Зачем пришел? Ни препаратов не назначил, ингаляции даже не назначил. Ну, что за дела? Вот, поэтому из 2 зол выбирают меньше, назначают некоторые, да, доктора вот такие штуки. Поэтому думаем сами, если вам спокойней, ну, подумайте, да, все-таки это может немножко усугублять ситуацию, но тревожным родителям, наверное, так действительно легче. Дайте нам такого доктора. Я думаю, что они есть. Просто реально трудно разобраться в потоке, в рутине. Кто хочет, ну, как бы, у меня есть такие мамы, они говорят, приходит доктор, говорит, ну, там, противовирусная, мама говорит, ну, я знаю, что они не работают, я давать не буду. И доктор делает так, фу, хорошо, ну все, мы, типа, с вами в теме, есть такое, да, сегодня это есть. Может, ваш доктор тоже хочет услышать, что вы как бы в теме с ним, на одной волне. Да, вот так вот. Ну, по-разному бывает. Значит, поехали дальше. Мы с вами разобрали сироп от кашля до 3 лет. Вообще супер противопоказан. Дальше тоже смотрите. Вопрос открыт, да, надо или не надо. Родителям хочется тот же сладкий вкус, мы уже с вами разобрали, да, в предыдущих слайдах. Мы поняли с вами, что он отвлекает и как-то работает, как-то облегчает симптом кашля. Вот, возможно, реально это работает именно так. Давайте еще. Когда серьезная ситуация, когда у нас есть с вами признаки дыхательной недостаточности, когда нам срочно нужна помощь, да, когда мы понимаем, что беда и уже тянуть больше нельзя. Или мы, например, был доктор, послушал вас, посмотрел, и состояние резко ухудшилось, да, что может быть? Вот признаки дыхательной недостаточности, да, часто это повод именно для госпитализации. Доктор принимает вместе с вами решение, поэтому, смотрите, одышка, да, у деток до года это более 50 раз дыхательных актов, да,
минуту. С года до 5 лет 40, и после 5 лет, ну, примерно 25, там, 30, 25 норма, ближе к 30 и больше. Бледность. Вот, знаете, визуально вы своего ребенка хорошо знаете. Смотрите на него, да, то есть какой он бледный, он никакой, у него появились резко синяки под глазами, у него какой-то бледные губы, носогубный треугольник, он какой-то, могут быть немножко вот здесь вот пальчики, да, под ногтиком такой цианус, синева, да, то есть какой-то вот он не такой. Это все плохо, да. Далее, шумное дыхание. Вот вы слышали, я вам включала кашель какой, да. Может быть просто шумное дыхание, тоже много раз такое видела, слышала. Просто ребенок в покое во сне дышит тяжело. Просто слышно, как он дышит. У нас мы с вами обычно дышим, и это не слышно. Посчитать количество вдохов иногда тяжело, да, потому что не слышно. А вот когда ребенок болеет, то вам это может быть слышно ухом. Вы прям реально можете посчитать, сколько за минуту он надышал. Оно шумное дыхание. Постанование. Вообще постанование у маленьких детей это прям реально, прям с новорожденности, реально тревожный симптом, если ребенок стонет во сне, да. Что-то не то, ему что-то болит, он страдает, да, это страдание, что-то не так. Далее, втяжение межреберных промежутков, да, понимаете, то есть когда человек пытается вдохнуть, да, раздувание крыльев носа, тоже очень старается, да, движение верхнего плечевого пояса, то есть прямо ходуном ходит вся грудная клетка, вы видите, что прям старается, да, отказ от груди или бутылки, тоже от еды, не только на фоне интоксикации, а еще из-за того, что у ребенка одышка, из-за того, что ему трудно дышать, да, вот такой момент. Давайте еще с вами возьмем слайдик. Так, еще возьмем вот такой вопрос. Немножко отвлечемся с вами от простуды. Ага, за мной не очень видно. Так, психогенный кашель — такое старое название. Сейчас это называется кашлевые тики или синдром соматического кашля. Почему синдром соматического кашля? Потому что психоэмоциональное состояние переходит в соматику, то есть проявляется физическим симптомом. Вот интересно, вдруг у кого-то кто-то слышал о таком, или кто-то сталкивался, или кто-то видел кашлевые тики у детей. Вот мне попался один такой ребенок еще, да, на интернатуре я успела зацепить такую девочку, но там, скажем так, мне не было сложности с диагнозом, потому что меня предупредили, какой папа, что он такой специфический человек, вот, жалобщик, и, к сожалению, у ребенка был длительный кашель, больше полугода, и у нее, этой девочки, я думаю, что он не выставлялся этот диагноз официально, но изучив историю, изучив количество раз, сколько они болели, он постоянно брал больничный, постоянно с ребенком. Этот кашель не проходил, и у меня получилось. Я просто сейчас делаю такой вывод. Я могу, конечно, ошибаться, но я с большой вероятностью все-таки подозреваю такой кашель, потому что сейчас анализирую вот всю клинику, как там было, там практически не было ни там по крови, то есть задача какая? Исключить другие причины, исключить инородное тело, исключить аллергическую реакцию, то есть это диагноз исключения. Сначала исключаются все другие причины, симптомы, причины исключаются, другие, ОРВИ и так далее, да, болезни сердца, все, что мы с вами вначале перечисляли, это все докторы исключают, то есть это долгий диагноз, и остается только кашель, и часто какой-то анамнез, да, то есть какая-то работа. Здесь работа считается, что эффективна либо работа с лечением антидепрессантами, либо мощной психотерапией, да, внушением, то есть разбор проблемы, что случилось, что не так. Но я замечала кашель это только при папе. Как-то папа выскочил за карточкой, и ребенок при нем постоянно покашливала. Только он вышел, так довольно долго его не было, тишина. Только он заходит, опять кашель. Так было несколько раз. И есть у меня такие вот подозрения, не знаю я. В итоге, но есть такое, существует. Вы просто об этом можете знать, да? Еще читала историю одной мамы, как-то тоже в директе было, она мне делилась опытом. Говорили, что брали все гаджеты, они использовали, наверное, планшет был у 2-летки долго. Игрался ребенок очень много времени проводил за планшетом. И как только был кашель, не могли найти причину, в общем, все обследовали. В
конечном итоге, как только убрали планшет, через несколько дней резко стало намного лучше ребенку, и вообще стики сошли на нет. Вот так. У нас был на фоне рождения второго ребенка. Пришли к выводу. Запросто. Я, когда лежала сейчас в роддоме, вот в 3-й раз, так интересно, у детей, немножко тоже отвлекусь, у Лизы обострился атопический дерматит, стресс, кортизол. У Миши бруксизм. Я уже говорила тогда в эфире, он не сохранился. Миша скрежетал зубами ночью. Визуально никакого стресса. Никто из детей там не рыдал, не говорил, что где мама. Ну, все скучали, но очень так спокойно. Но физически, вот соматически проявились эти вещи. Как только я вернулась, еще день примерно, 2, еще были эти симптомы. Еще Лиза чесалась, а Миша скрежетал зубами, но прошло. То есть без лечения, без ничего. Даже кожа базисную, там ничего, нам ничего не пришлось. Я, наверное, 1 раз только замазала там, да, нашу мазью, которая нас выручает, если в период обострения, и на этом все. Поэтому вот она связь, да, со стрессом. Так, ну что, мы с вами немножко разобрались. Так, ну что, те, кто присоединился в конце, отмотайте эфирчик в начало, хорошо, посмотрите его сначала, кто пропустил, мы там и слушали, как этот кашель слышится. И еще раз скажу, да, что обязательно осмотр доктора, без него никуда, потому что тут не просто осмотр, тут надо послушать, иногда проперкутировать, простучать этого ребеночка, иногда попросить откашляться, покашлять еще, да, послушать снова, да, в разных положениях, в разных позах даже, да, такое бывает. Поэтому это не для самолечения. Мы с вами разбирали для чего? Для того, чтобы понимать вообще какие-то принципы базисные, да. Поделитесь вашими лайфхаками, что вам помогало. Вы поняли, что из препаратов у нас с вами, по сути, раз-два и обчелся. Реально. И вы понимаете, что если у нас даже, например, пневмония, то она бывает бактериальная, и тогда показан антибиотик, да, то есть тогда показана терапия антибактериальная, но это тоже решает доктор по клинике визуально, по анализу крови, да, по биохимическому анализу крови, по ЦРБ и СОИ, да, то есть есть какие-то такие еще критерии, когда это прям показано, вот. Ингаляции, в принципе, можно делать дома, да, сейчас это возможно. Еще при ингаляциях, напомню, да, что может быть такое страшное осложнение, но оно бывает, слава богу, очень-очень редко, да, как спонтанный бронхоспазм или ларингоспазм. Может быть. Нужно срочно, если вы увидели, что ребенок стал делать ингаляцию, ему резко поплохело, да, слава богу, так бывает редко, но такое бывает, нужно резко прекратить делать ингаляцию и обеспечить свободный доступ воздуха, и, скорее всего, придется вызывать скорую. Да, то есть такая серьезная ситуация, если он потерял сознание, делаем реанимационные действия. То есть такая история серьезная. Но это не должно вас пугать, и это не повод отказываться от ингаляции совсем, если они прям показаны. Да? Так, что еще вам такого хотелось бы сказать? Что еще для себя новенькое сегодня, да? Ну, наверное, основные моменты мы с вами разобрали, именно что касается прям вот кашля. Да, мне хотелось поговорить именно про кашель, потому что брать какую-то вирусную инфекцию, может быть, мы что-то с вами разберем. Сегодня, наверное, просто ковид из всех утюгов, да, омикрон и так далее. Это основная такая ситуация. Много где сейчас про мультисистемное воспаление, но тоже, да, мультисистемный воспалительный синдром, но тоже это вопрос такой серьезный, отдельный. Если разбирать, то отдельно. А нам еще предлагали пить без газов, это бесполезно. Почему? Это, во-первых, это немножко тоже отвлекает. Во-вторых, конечно, это спасает в плане обезвоживания, если период болезни. Это очень круто, это надо. Пожалуйста, пить это не бесполезно. Любая жидкость зайдет, да, она нам нужна. Но точно не дышать. Вот дышать нельзя, а пить хорошо. Согласна, да, мама Оля знает, пройдя многие, да, испытания, скажем так, непростые, да, потому что оставаться один на один с кашлем на самом деле серьезно и страшно сегодня, поэтому не зря родители боятся остаться, особенно ночь, когда она усугубляется, это прям страшно. Если еще поговорить чуть-чуть про способы помощи, да, при том же там стенозе, ларингите,
что off-label, говорят, да, используется адреналин. Я давно, кстати, про адреналин знаю, слышу. Раньше еще прям до этого когда-то у нас такая есть профессор Рамонова Нелла Сергеевна. Я от нее когда-то услышала такую рекомендацию интересную нашим родственникам. Я не поверила, если честно. Она говорила использовать, сейчас так мы не используем. У нас есть уже безопасный препарат, раз использовать сосудосуживающий препарат в ингаляцию. Раньше совсем не было того же пульмовента, да, и вот она порекомендовала такую вещь, как экстренную помощь. А потом появились, иногда делают, да, они рабочие, ингаляция с адреналином. Но это запрещено, то есть это незаконно. И у нас с вами остаются вот такие только препараты, да, будесонид, и по сути остается берудуал как бронхолитик, да, то есть их немножко совсем. Вот, все остальное под вопросом, надо или нет. Ну что, любители сиропов, что я напугала, сейчас придется, не выбрасывайте, но, видите, сладкий эффект работает, но... И я так понимаю, все-таки вот этот эффект, опять же, плацебо, опять же, способ. Я читала про ингаляцию с гидрокортизоном, а еще есть свечи гидрокортизоловые. Свечи тоже. Я недавно наткнулась прямо на свечи, прочитала, интересно, если нет пульмикорд, да. Но про ингаляцию гидрокортизолом не знаю, а про свечи гидрокортизоловые знаю. Я недавно на сами свечи, да, тоже наткнулась, интересно, что есть. Вот, тоже как рабочие. Но я так поняла, что у нас их нет. Надо почитать, есть или нет именно свечи. Вот. Ну, вы поняли, то, что у нас есть, это вот 2 препарата основных, да, при стенозе, мы это уже с вами обсудили, какие, а все остальное на свой страх и риск, скажем так, но это работает. Так, ну и инъекционно тоже, я так понимаю, снять острое состояние, ингаляция гидрокортизоном. Увидите, да, назначили, ну, потому что это работает. Это работает. Угу. А Катя, какой возраст, в каком возрасте назначили, интересно? Напишите, пожалуйста, нам. Может, помните дозировочку. Ну вот интересно, да, потому что очень важно посчитать правильно препарат, правильно его развести. Перепроверяем все по инструкции, да, внимательно. Ну что, все, не буду долго задерживать. 1,5. Видите, вы были малыши совсем. Угу. Хорошо. Сработало, правда? При ларингите. Да, убирает отек. Работает. Угу. Просто средний пульмикорд, будесонид для ингаляции. Есть такое дело. Раньше вообще вопросов не было, сейчас есть проблемы с этим. Угу. Оля, я так понимаю, просто актуальный был вопрос, да, с этим всем столкнуться, поэтому приходится выбирать из того, что есть. Угу. Да, все сработало. Угу. Конечно, хочется помочь максимально в этот момент, и выбираешь, идешь даже на такое, потому что по-другому никак. Снять, да, ну вы поняли, что если нет препаратов, нет ничего, то такие простые методы физические, да, тоже работают. Выйти там, хотя бы немножко отличиться, но это страшно. Кашель этот пугающий. Благо, держите, да, держим в голове, что на самом деле это все проходит, это временные вещи. И помните, даже самый страшный кашель — это не повод давать антибиотик. Нам очень страшно, хочется срочно вылечить и помочь, но кашель не лечится антибиотиком, если это не бактериальной природы, да, все-таки. Вот, поэтому вы должны это понимать, держать в голове. Хорошо. Ребенок засыпает под ваш голос. Да. Я думаю, что если буду уже немножко завершать, вам расскажу еще свою идею, поделюсь. Я хочу попробовать с вами, кто захочет присоединиться, попробуем сделать пульмикорд можно только при стенозе гортани или можно, когда просто ларингит, сильный лающий кашель. Конечно, при лающем кашле стеноз — это уже крайняя степень, да, это уже беда. Слава богу, стеноз случается очень редко. Это уже реанимация, скажем так, это интубация, это прям серьезно очень-очень. Да, дексаметазон, сейчас, Оль, дойдем до вас, еще прочитаю. Спасибо, что очень дополняете. Вижу, что в этой теме давно. Значит, пульмикорд можно, доктор обычно назначает при лающем, может назначить при лающем кашле, но обычно это не первой степени.
такой, да, ситуация. То есть, если вы понимаете, что дыхание не нарушено, если просто лающий кашель и сиплый, то доктор не обязательно будет назначать такие ингаляции. Если появляются признаки дыхательной достаточности, то, скорее всего, назначит, то есть, чтобы облегчить состояние, чтобы улучшить оксигенацию, насыщение крови кислородом, тогда, скорее всего, назначит. Но не прям по первому лающему кашлю срочно уже ингаляция, да, не обязательно. Не обязательно так. Просто у детей, у маленьких, особенно этот кашель лающий очень быстро может перетекать, усугублять состояние, ухудшать состояние ребенка. Поэтому мы с вами начеку. Поэтому стеноз его выделяют разные степени, да, по-моему, 4, если не ошибаюсь. И здесь уже прям мы смотрим внимательно. Еще нужна диагностика всегда, да, потому что есть еще другие состояния, еще эпиглотит, есть бронхиолит, есть разные моменты, есть та же пневмония, может сочетаться несколько, да, быть вещей, поэтому очень осторожно. Так, да, вижу, что Ольга говорит, дексаметазон. Самостоятельно страшно? Конечно, страшно. Давайте все-таки посоветовавшись, да, потому что надо сначала послушать, посмотреть, что же там у нас, посмотреть ваши те же анализы, послушать ребенка. Ну, как экстренная помощь, та же скорая будет применять то, что посчитает. Сейчас необходимым это важно понимать. Так, тот же адреналин может быть. Почему нет? Так, ну что? Так вот, какая идея? Уже все буду уходить от этой волнительной темы, хоть она интересная и захватывающая, но все-таки мы с вами основные моменты, мне кажется, неплохо разобрали. Можете, опять же, вопросы по кашлю писать под эфиром. Мы можем с вами их доразбирать, все, что у вас осталось открытым, непонятным, хорошо? Вот, если получится, я постараюсь сделать такой, попробовать что-то типа подкастов, попробовать с вами в Телеграме, тем, кому интересно собраться на такие вечерние чтения Карлоса Гонсалеса. Я решила, что не только Карлоса Гонсалеса, но основные его моменты, обожаю его книги. У меня есть много и по педиатрии, кстати, и по РГВ, и про прикорм, и про многие вещи, и про жизнь после родов и так далее. Не только в книге, если вам будет интересно, ну, например, минут до 10, такое аудио, да, какой-то такой отрывок из книги, я бы хотела читать, да, зачитывать вам. Возможно, для себя кто-то что-то новое классно почерпнет, возможно, для кого-то будет колыбельная, хорошо будет такая вечерняя медитация. Попробуем, если я увижу обратную связь, что вам ей интересна такая идея, мы так с вами сделаем. Такие будут, возможно, знаете, будем брать какие-то моменты книги разных. Возможно, вы для себя будете что-то новое открывать. Мне кажется, это очень классно, потому что мир книг, он бесконечен. И я заметила, что очень такие успешные люди, на которых хочется равняться, они тоже любят книги. Значит, у них с нами что-то есть общее между нами, да? Значит, у меня есть какие-то хорошие шансы достичь не меньшего, чем они. Я бы хотела тоже. Классная идея, круто. Ну все, значит, будем пробовать, хорошо? Будет интересно. У меня есть на заметке. Попробуем так пару дней просто с вами послушать. В Телеграме можно слушать быстрее, можно медленнее. Попробуем с вами так сделать. Вот, дам как-нибудь ссылочку, попробуем несколько дней, может быть, неделю с вами прослушать классные вещи на разные темы. Я напишу план, и вы, если одобрите, присоединитесь, буду рада. Хорошо, все, буду завершать эфир про кашель. Надеюсь, вам было полезно. Все, тогда, ребят, всем хорошего вечера. Кто не успел, смотрите сначала, буду сохранять. Все, всем пока. Спасибо большое за внимание, что были с нами и очень активно участвовали. Спасибо.